Мало нарисовать, мало снять, нужно еще и озвучить. Пошуметь. Пошуметь, да, мультик или фильм. Да, и если вы видите, как в мультфильме конь скачет во весь опор, там, да, то вероятность, что вы слышите реальный стук копыт, очень мала. Большинство эффектов создаются в звукозаписывающей студии. Все подробности мы сейчас узнаем у наших гостей. Музыкант-педагог, звукорежиссер и экскурсовод с Свердловской киностудии и, как мы еще определили, саунд-дизайнер. Правильно? Да. Совершенно верно. Екатерина Крыгопольцева. Доброе утро, Екатерина. Доброе утро. Кать, прежде чем мы перейдем к вопросам, ваш любимый фильм или мультик вот с точки зрения... Нет, с точки зрения звука, вот с точки зрения звучания. Ух ты, это очень сложный вопрос. На самом деле, несколько лет назад я посмотрела фильм «Малыш на драйве». Меня очень удивили решения, озвучки, вот все действия, которые укладываются в такт музыки. Мне очень понравилось. Хорошо. Да, хорошо. Не секрет, что на заре кинематографа звук был записным, но сегодня все звуки, диалоги прописываются отдельно. В чем причина? Ну, на самом деле, совсем на заре кинематографа в качестве звука выступал топер. Это был человек, который садился за рояль, играл импровизацию, и записанного как раз звука не было. Озвучка фильма начала появляться уже в конце 20-х годов 20 века. И делалась она с помощью одного микрофона, который был установлен прямо на съемочной площадке. Это была одна линия. Актерам говорили, куда вставать, куда говорить, чтобы их было слышно. Уже более профессиональная озвучка началась в 40-х. Там уже было несколько линий, уже отдельно шумы, отдельно голоса. Так, и вот мы теперь пришли к нашему времени. В чем заключается ваша работа и из чего она состоит? Потому что интересный предмет мы видим на столе, и сразу фантазия начинает играть. На самом деле мы записываем звук голосов, то есть речь, и шумы. Речь записывается актерами озвучки. Не всегда эти актеры совпадают, то есть являются теми же людьми, которые мы видим в кадре. Что касается шумов, звукорежиссеры работают в паре. Один человек сидит за компьютером, в наушниках, отслушивает, что получается, а второй человек занимается всякими странными делами. Вот, к ним давайте перейдем. Какие странные дела обычно происходят? Да, ну, когда человек шагает, думаю, это очевидно, человек становится и шагает, таким образом озвучивает. А вот, как правильно вы сказали, например, коня в студию не приведешь. Вот у меня есть такой очень профессиональный инструмент звукорежиссера. Еще к нему прилагается доска, но она очень большая, ее не перенесла, и поэтому я покажу звук копыт по мягкой земле. Делается он примерно вот так вот. Ой, можно попробовать? Можно. Так, Как здорово. могу ли я это делать? Так, поехали. По-моему, замечательно Да, получается. вполне похоже, как будто по мягкой земле скачет. Да, поскакал. А если ноги напрячь? Да, примерно то же самое. Отличается ли озвучивание мультфильма и фильма? Есть ли какая-то принципиальная разница или нет? На самом деле многое зависит от мультфильма. Если говорить о детских мультиках, мы там видим картинку, которая нереалистичная. Он либо рисованный, либо кукольный, неважно. И звук очень похож на картинку. То есть мы можем услышать звуки, которых в реальности не существует. Мы можем увидеть действия, которые в реальности бы не звучали. Например, полетел какой-нибудь предмет. Какой при этом звук? А в мультике мы услышим «пу». Ну вот интересно, все-таки современное кино, да, казалось бы, уже, наверное, сделали бы какая-то цифровая аппаратура, могла все это сделать. Все снимается, да, на цифру или в основном. все-таки вот... Со звуком как происходит? Это все-таки аналоговая история и записывается тоже, да, вот благодаря всем подручным средствам? Да. Или все-таки это тоже история, связанная с цифрами?
Современный зритель любит реалистичность. Поэтому те звуки, вот, которые мы слышим повседневно, их лучше записывать реально. Не всегда это получается. Иногда мы ищем замены, например, вот как сегодня записать звук снега. Давайте Микрофон поближе, да, Итак, надо. и тишина. Класс, мне нравится. Ну-ка, давай, пройдись, я тебя озвучу. Ну, пройдись, только... Побежала? Тут мука и крахмал. Здесь просто крахмал. Здесь Просто крахмал. крахмал. А какие еще звуки мы можем извлечь сегодня из того, что вы принесли? Ну вот, например, старая кассетная пленка. Ага. Я извлеку, а вы угадаете. Баня. Нет, на самом деле это тоже шаги, но либо Очень по тоже сухому, осенней да. листве, либо по смотрите, если сену. добавить... Да, Да, Банька, а ну не щади! Хорошо, что еще? Ну, это Последний уже предмет из разряда «кто-то куда-нибудь упал», это вспоминается Том и Джерри или «Ну, погоди». Это да. Что самое сложное? Вот реально, самое сложное, какая озвучка? Возможно, которая вам встречалась просто на вашем профессиональном пути. В целом, наверное, сложнее всего подобрать шум, чтобы он был и, с одной стороны, реалистичный, и, с другой стороны, подходил к общей картине. Но технически, наверное, сложнее всего озвучить в студии какие-то крупные предметы, технику, например, вот как можно изобразить гул самолета. Можно, конечно, попробовать как-то похимичить, но проще поехать в аэропорт. Записать самолет. Да, я думаю, что вы справляетесь с любой задачей. Все-таки опыт он дает. Мы знаем, что можно прийти на студию, на специальную экскурсию, да, и даже попробовать себя в озвучивании мультфильма. Да, совершенно верно. На нашей Свердловской киностудии проходят экскурсии, в том числе и в звукоцех. Я, кстати, ее веду, поэтому настоятельно всем рекомендую. В основном экскурсия, конечно, направлена на школьников, но иногда к нам приходят и взрослые группы. Поэтому приходите все. А всю информацию можно найти где? Группа ВКонтакте Свердловской киностудии, официальный сайт Свердловской киностудии. Спасибо большое, что пришли, да, еще и взяли с собой ваши инструменты.